Всем здоров, всем привет. Сегодня будем проходить 200-й бой Фатальной башни. И будем бруталь трейда на последнего остался. Я всех видео не записал, потому что не очень вышло вообще. Постоянно убил, перебил, такие косяки был. И поэтому не буду так долго видео загрузить на YouTube. Буду только так. Если будет что-то получиться, буду сделать 200-й бой длинным. Но теперь не буду, потому что уже башня заканчивается. Следующая башня будет башня колдуна. Буду его снимать. 200-й бой фатальный, 200-й бой обычный. Всех боев буду снимать, поэтому подписывайтесь на канал, ставьте лайки и поддержите меня. Все. У Рейдена остался поменьше 30%. Сейчас будем бруталить его. Вот. И смотрим награду. Давай, Джакс, бруталь сразу. Вот. Красавчик сразу. И сейчас смотрим на награду. Мне 3 раза падал Эрон Блэк, 2 раза его броня. Надеюсь, сейчас тоже его не будет. Давай, смотрим. Трубка или медвежий клык с алмазом. Не знаю. Эрон Блэк. Постоянно хотел получить Шансунг или Рейден или Синдер, но не дал вообще. Лучше бы было медвежий клык, но Юра не хотел такую. Всех слабых награду дал. И... Ну ладно, увидимся в следующем видео. Поставьте лайк и пишите комментарии. Всем удачи и всем пока.